канал Дан Баланыч. Сегодня день Святого Николая. И мы с мамой нашему зайчику подарили такой киндер. Даня, будем открывать? Да. Посмотрим, что там внутри. Тебе нравится подарок? Там рыбка нарисована, да? А ну, покажи нам, что у нас тут за подарок. Киндер, да? Кто у нас тут? А ну давай, покажем. У нас киндер с пингвиненком, да? И рыбкой, да? Да. Ну давай, будем открывать. Давай, снимаем обложку, да? Да. Может, сам будешь открывать? Смотри. Оп. И пошел открываться. Открывай сам, открывай. Оп. Оп. Кидай бумажку отдельно. Сам откроешь? Ты прям сразу будешь кушать? Кусай. Кусай, Дань, киндер. Кусай. Кусай, киндер. Кусай. Вкусно? Да. Давай папа откроет, смотри. Он еще открывается на две части. Вот так мелкими движениями. Оп, Вот. оп. И открывай. Там внутри игрушка. Открывай потихоньку. Оп. А теперь давай посмотрим, что внутри за игрушка, да? Давай. Откроем, смотри. Сейчас мы откроем. Да. Сам откроешь? Да. А ну. Ты, наверное, сам не сможешь открыть. Нет, нет, зубками не надо. Сейчас папа тебе поможет. И что у нас здесь такое? Мы открыли. Есть пингвин, да? Есть пингвин и какие-то детали. Да, посмотрим, да. Видишь, у нас пингвин должен быть на айсберге, да? Да. Вот у нас пингвин на айсберге. Да, Данюш? А вот еще есть какие варианты этих пингвинят. Да, у нас такой. Вот метод сборки, да? Мы собираем две части этого ледника, садим туда пингвина, крутим, и он едет, да? Будем собирать, Дань? Да. Все, сейчас мы будем собирать. Да, он будет, по идее, крутить. Мы собрали. Дань, покажи, как он едет. Покажи. Смотри, берешь его вот так вот, катишь, и он крутится. Видишь? Кати, бери под низ. Бери под низ, Дань. Под низ бери, вот сюда бери. Берешь вот так под низ, катишь, и он крутится. Видишь, как крутится? Нравится тебе? Да. Итак, еще раз посмотрим. Пингвин на таком айсберге на колесиках, да? Да. Ну, я думаю, Даня, ты разберешься с ним быстро, да? Как ним играться. Все, подписывайтесь, ставьте лайки на канал Дан Баланыч. Днем Святого Николая.